Žil starik cez svoju staruhaj u samovo sinjevo morja. Ani žili vjetkoj zemeljanke, rovno 30 let i 3 goda. Starik lovil nevodom rebu, staruha pljala svoju prijažu. Raz on v morju zakinul nevod, prišao v nevod z adnoj tinoj. On v drugoj raz zakinul nevod, prišao nevod stranoj morskoju. V treći raz zakinul on nevod, prišao nevod z adnoj rebkoj, z nepostoju rebkoj zalatoju. Как замелиста золотая рыбка, голосом молит человечим. Отпустите, старче, меня в море, дорогой, за себя дам откуп. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтоб рыба говорила. Отпустил он рыбу золотую и сказал ей ласковое слово. Вот с тобою, золотая рыбка, твоего мне ни откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе. Воралися старик до старуха, рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал было рыбку, золотая рыбку непростую. По нашему говорила рыбка, домой в море синее просилась. Дорогою ценою откупалась. Откупась чем, только пожелаю. Не посмел я взяться с нее. Выкуп так пустил ее в синее море. Старика старуха забронила. Дурашина ты просто, Филя. Не умею ты взять выкупа с рыбки. Хоть бы взял ты с ней корито. Наше то совсем расколот. Вот пошел он к синему морю, видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила. Чего тебе надо в моей старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смилуйся, государыня рыбка. Разбронила меня моя старуха. Не дай старику мне покою. Надавно ей новое корито. Наше то совсем раскололось. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новое корито. Воротился старик, ко старухе у старуху не воду корито. Еще пуще старуха взбранила. Дурашина ты просто, Филя. Выпросил дурашина корито, корите многом користи. Вороти дурашина ты корибке, поклонится ей, выпросил уж избу. Вот пошел он к синему морю, помутилось я синее море. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надо в моей старче? И старик с поклоном отвечает. Смеюсь, государыня рыбка, еще пусть старуха бронится, не дает старику мне покою. Избу просит сварлива баба. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Так i być, izba wam już budzet. Poszył on ko swoje ziemielianke, a ziemielianka niet iż slieda. Pired im izba i świetełko, z kirpicznoju, wienoju, tryboju i dubowymi tiecowymi woroty. Starucha siedzi pod okoszką, na ciem sied stoi tmurza rugajet. Duresina ty, pria moj prostofilia, wyprosił prostofilia izbu. Barati spakunic jajke, nie chciu być ciernoju kresankoju, chciu być stałbawoju dworiankoju. Poszedł stary k siniemu morju, niespokojno sinie morje. Stał on klikać załatuju rybku. Przypłyła k niemu rybka, sprasiła. Czego ciebie na dobnoj starcie? I z pokłonom starik atwieciaje. Smiłuj się, gesedarynia rybka. Pusie prieżniewo starucha wzduriłaś. Nie daj stariku mnie pokoju. Już nie chce być ona chrystianką. Chce być stolwoju dworianką. Atwieciaje załataja rybka. Nie piecialsia, stupaj sobie z Bogom. Воротился старик ко старухе. Что ж он видит? Высокий терем. На крыльце стоит его старуха в дорогой соболье душегрейке. Парчевая на маковке кичка. Жемчуги огрузили шею. На руках золотые перстни. На ногах красные сапожки.
перед нею усердные слуги. Она бьет их, за чурпом таскает, говорит старик своей старухе. Здравствуй, барыня, сударыня дворянка, чай теперь твоя душенька довольна. На небо припрыгнула старуха, на конюшне служит его послала. Вот не дед другая проходит, еще пуще старуха вздурилась. Опять скрипки старуха посылает. Вороти спокойней, царитка, не хочу быть столбовою дворянкой, а хочу быть больною чарицей. Испугался старик, взмолился. Что ты, баба, белес объелась? Ни ступит, ни молвит, не умеешь насмешишь ты тено целое царитство. Осмелился пуще старуха, ушеке ударила мужа. Как ты смеешь, мудик, спарить со мною, дворянку и столбовою? Ступай ко морю, говорит тебе честью, не пойдешь, поведут по неволе. Старчок отправился к морю, потернело с неморе. Стал он крикать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надо мной, старче? И с поклоном старик отвечает. Смеюсь я, государыня рыбка. Опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольная царицей. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей. Старичок старухе воротился. Что ж, перед ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей боярье да дворяне, наливают ей заморские вины. Заедает она пряником печатным, вкруг ее стоит грозная стража, на плечах топорики держат. Как увидел старик, испугался, в ноги он старухе поклонился, молвил. Здравствуй, грозная царица, ну теперь твоя душенька довольна. Ничего старуха не вздохнула, лишь очень прагнуть его вывела. Горубит старика старуха. Вороти спокойней, царитке, не хочу быть больною чарицей, хочу быть водитей морской, чтоб жить мне в Бакенце море, что служила мне рыбка золотая и была у меня на посылках. Старик не осмелился приветить. Не дыжнул попельмек слова молит. Вот идет он синему морю. Видит на море черная буря. Так и вздулился, сверди болит, так и ходит там боем и болит. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надобной старче? И старик с поклоном отвечает. Смеюсь я, государыня рыбка. Что мне делать с проклятою бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морскою. Чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у ней на посылках. Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом в воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался. К старухе воротился, глядь. Опять перед ним землянка. На пороге сидит его старуха, а перед нею разбитое корыто.